Здравствуйте, мои дорогие друзья! На сегодняшнем мастер-классе мы с вами будем плести вот такие вот интересные сережечки. Одну сережечку я уже сплела, а вторую сейчас буду делать вместе с вами. Это соединение солнца и луны. Конечно, оно очень схематичное, очень образное, но смотрится на ушках очень симпатично. Итак, я вас приглашаю на просмотр материала, который будет необходим для сегодняшнего мастер-класса и непосредственно на сам мастер-класс. Итак, друзья, вот тот материал, который будет необходим нам для сегодняшнего мастер-класса. Это 4 оттенка голубого, начиная с самого светлого, заканчивая самым темным. Нам необходим будет черный бисер, он будет служить разделением между нашим солнышком и луной. Вот. И нам необходимо будет 4 оттенка желтого. Собственно, я начала с самого темного, с оранжевого, да, и дальше перешла к самому самому светлому желтому желтому также нам необходимо будет швенза я подобрала для своего украшения вот такие вот голубые швензы но даже на самых обычных металлических оно смотрится очень симпатично итак друзья это плетение мы с вами будем делать на нейлоновой ниточке Никаких лесок, никаких мононити, ничего подобного. На нейлоновой ниточке нам можно будет хорошенечко затянуть, и украшение будет держать форму. Вот смотрите, как оно у меня держит форму. Оно не выгибается никуда, оно ровненькое со всех сторон. Поэтому не нужно волноваться по поводу того, что нитка нейлоновая, либо же любая синтетическая, и она как-то негативно скажется на прочности украшения. Вовсе нет. Собственно, друзья, вроде бы сказала все. Приглашаю вас на не сам мастер-класс, так что запасайтесь огромным количеством терпения и поехали! Итак, друзья, для начала нам необходимо совершить первый набор. Первый набор в данном случае состоит из одной черной бисеринки, трех бисеринок оранжевых, самого темного оранжевого, одной бисеринки еще черной и трех бисеринок самого светлого голубого. Вот такой вот первый набор у нас с вами должен получиться. Подтягиваем наш набор ближе к основанию ниточки. Ниточку я беру длинненькую, порядка метр двадцать, метр тридцать. Так, чтобы потом ее не добавлять. И проходим иголочкой. Видите, вот так вот мы взяли, да? И теперь проходим иголочкой снизу вверх через все вот эти вот 8 бисеринок. Прошли. Подтягиваем ниточку. И у нас должно получиться вот такое вот кольцо. Если вы правильно стянули, все вот так вот должно получиться. Дальше завязываем на 3 узелочка. Раз, два, три. Можно даже на 4 для уверенности. Больше не нужно, потому что может быть заметно. Дальше мы обрезаем вот эту ненужную нам ниточку, которая торчит. И, собственно, наше начало уже положено. Дальше мы проходим иголочкой через черную бисеринку. После чего набираем 2 бисеринки оранжевых, 3 бисеринки черных. Вот они у нас. И проходим иголочкой через среднюю оранжевую бисеринку по направлению низу. Вот так. Дальше мы набираем 3 бисеринки оранжевых, одну бисеринку красную и одну бисеринку оранжевую. И проходим вот такой вот набор у нас должен получиться. И проходим иголочкой через среднюю вот эту вот черную бисеринку. Подтягиваем. Подтянули. Дальше переходим к голубенькой стороне. На ней мы набираем одну бисеринку голубую, одну бисеринку красную, три бисеринки голубых и проходим иголочкой через среднюю голубую. Вот она у нас. Прошли. Дальше мы набираем 3 бисеринки черного цвета и 2 бисеринки темно-голубых. Вот. И проходим иголочкой, смотрите, через черненькую бисеринку, а также через 2 оранжевых. После этого набираем 2 бисеринки оранжевых и одну бисеринку черную. И проходим иголочкой через среднюю черную бисеринку. Подтягиваем. Дальше набираем одну бисеринку черненькую и 2 бисеринки оранжевых. И проходим иголочкой через вторую оранжевую бисеринку. Вот так. Дальше набираем три бисеринки оранжевых. Проходим иголочкой через красную бисеринку. Видите, вот она. Подтягиваем. После этого мы с вами набираем одну бисеринку красную, одну бисеринку черную и одну бисеринку красную. И проходим иголочкой через красную бисеринку в следующую. Подтягиваем. Дальше набираем 3 бисеринки светло-голубых. И проходим иголочкой через вторую бисеринку, после той, с которой выходит ниточка. Подтягиваем. Дальше набираем 2 бисеринки голубых и одну бисеринку черную. И проходим иголочкой через среднюю черную. Подтягиваем. Дальше набираем одну бисеринку черную и две бисеринки голубых. И проходим иголочкой через первую бисеринку голубую. Вот эту. Подтягиваем. Поворачиваем работу. Набираем одну бисеринку голубую, одну черную и одну оранжевую. И проходим иголочкой, смотрите, через вторую оранжевую, а также через две оранжевых, последующих после нее. Подтягиваем. После этого набираем 5 оранжевых. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой через вот эту вот первую оранжевую после черных. Помним, их тут должно быть 5. Подтягиваем. Дальше, друзья, мы с вами снова набираем 5 бисеринок оранжевого цвета. И проходим иголочкой через вот эту вот уголковую оранжевую бисеринку. Подтягиваем. Дальше снова набираем 5 бисеринок оранжевых. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой через среднюю вот эту черненькую бисеринку. Подтягиваем. Дальше набираем 5 бисеринок голубых. Проходим иголочкой через вот эту уголковую бисеринку. Подтягиваем. Дальше снова набираем 5 голубых. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой через вот эту вот голубенькую бисеринку. Подтягиваем. Снова набираем 5 бисеринок голубых. Проходим иголочкой через вот эту голубенькую. Подтягиваем. Опять набираем 5 голубых. Раз, два, три, четыре, пять. Проходим иголочкой через вот эту вот черненькую бисеринку. Вот так. После чего набираем 5 бисеринок оранжевых. Раз, два, три, четыре, пять и проходим иголочкой через вот эту бисеринку. Видите, она у нас, если считать вот этой, она третья. Через третью, четвертую, пятую. Подтягиваем. Также через шестую и седьмую до вот этой вот бисеринки. Видите? Дальше набираем одну бисеринку оранжевую. Проходим иголочкой через вторую, третью и четвертую бисеринку набора по 5 следующего. Подтягиваем. Опять набираем одну бисеринку оранжевую. И проходим иголочкой снова-таки через вторую, третью и четвертую следующего оранжевого набора по 5. Подтягиваем. Тут не нужно крепко затягивать. Да, вот тут вот будет немножко видна ниточка. Но когда мы дальше будем плести, оно все выровняется, и этого момента видно не будет. Поэтому из-за этого переживать совершенно не стоит. Дальше набираем одну черную бисеринку. И проходим иголочкой через вторую, третью и четвертую бисеринку следующего набора. В данном случае он голубой. Дальше набираем одну бисеринку голубую и проходим иголочкой через третью, четвертую, пятую бисеринку следующего набора по 5. После этого опять набираем одну голубую и снова проходим через вторую, третью ой, и четвертую бисеринку. Вот так. Подтягиваем. Дальше набираем одну бисеринку голубую и снова проходим иголочкой через три бисеринки следующего набора по 5. После чего набираем одну бисеринку черную и проходим иголочкой через три бисеринки следующего набора по 5. Далее набираем одну бисеринку оранжевую и проходим иголочкой через вторую, третью, четвертую бисеринку до сейчас вам покажу какого момента хотя наверное да вот так вот через одну только бисеринку вторую мы проходим иголочкой вот так так будет правильнее прошли дальше начинается у нас следующий ряд и в следующем ряду у нас идут следующие оттенки. Тут идет на один оттенок светлее, тут идет на один оттенок темнее. Начинаем. Набираем 5 бисеринок. 1, 2, 3, 4, 5. Вот такого вот песочного цвета. И проходим иголочкой через одну бисеринку. Также. Проходим иголочкой через две бисеринки. Вот так вот через три бисеринки мы должны пройти иголочкой. Подтягиваем. Вот что должно получаться. Дальше снова набираем 5 бисеринок того же оттенка. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой опять же через две бисеринки. Три точнее бисеринки. Вот так вот. Вот, подтянули. Вот что должно получаться. Опять набираем 5 бисеринок. Раз, два, три, четыре, пять. Проходим иголочкой через последнюю оранжевую, черную, а также первую голубую. И приступаем к второму оттенку голубой гаммы. Набираем 5 бисеринок. Раз, два, три, четыре, и проходим иголочкой через одну бисеринку и засыпаем с собой еще две вот так снова набираем 5 бисеринок того же оттенка 1 2 3 4 5 и проходим иголочкой через одну после той с которой ниточка выходит видите а вот также еще через две после нее Снова набираем 3 бисерины, 5 бисеринок того же оттенка, раз, два, три, четыре, пять. И опять повторяем то же самое, что мы с вами только что уже делали неоднократно. Ай, не хочет пролазить, видите, вот так вот подтягиваем. Дальше снова набираем 5 бисеринок того же голубого цвета и проходим иголочкой через голубую, черную и первую оранжевую. И переходим к оранжевой гамме, к песочному цвету. Раз, два, три, четыре, пять. И проходим иголочкой через вторую бисеринку, вот эту, видите, также через вот эту оранжевую, подтягиваем, смотрим, ряд у нас полностью закрыт. Проходим иголочкой через две бисеринки песочных, вот так. И переходим к следующему оттенку. В моем случае он такой желтый горячий цвет, вот такой вот. Проходим иголочкой через одну бисеринку. Дальше набираем три бисеринки песочного цвета. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту вот вторую песочную бисеринку. Набора по пять. Подтягиваем. С этого момента нужно очень хорошо затягивать. Дальше мы снова набираем 5 бисеринок горячо желтого цвета и проходим иголочкой через одну. Дальше набираем 3 бисеринки песочного. Раз, два, три, песочного. Проходим иголочкой через вторую бисеринку следующего набора по 5. После чего набираем 5 бисеринок. 1, 2, 3, 4, 5. И проходим иголочкой через одну. Дальше набираем одну бисеринку песочную, одну бисеринку черную и одну бисеринку второго оттенка голубого. И проходим иголочкой через голубую бисеринку. Вторую с набора по 5. Переходим к третьему оттенку голубой гаммы. Для этого мы набираем 5 бисеринок третьего оттенка голубой гаммы. И проходим иголочкой через одну бисеринку подтягиваем. Дальше набираем 3 бисеринки голубой, голуб, второго оттенка голубого. Вот они у меня. И проходим иголочкой через вторую бисеринку следующего набора по 5. Дальше набираем 3 бисеринки третьего оттенка голубого. Проходим иголочкой через одну. Далее набираем 3 бисеринки второго оттенка голубого. Проходим иголочкой через вторую бисеринку следующего набора по 5. После чего снова набираем 5 бисеринок третьего оттенка голубого. Ой, нужно быть очень внимательно, а то у меня набралась не та бисеринка. Набрали. Проходим иголочкой через одну. Ой. Вот так вот. Крепко-крепко затягиваем, помним это. Дальше набираем 3 бисеринки. А второго оттенка голубого проходим иголочкой через вторую следующего набора по 5. Дальше у нас идет 5 бисеринок следующего третьего оттенка голубого. 5. Проходим иголочкой через одну. Дальше набираем одну бисеринку второго оттенка голубого. Одну бисеринку черную и одну бисеринку песочную. Проходим иголочкой через вторую бисеринку следующего набора по 5. Далее набираем 5 бисеринок горячо желтого цвета. 1, 2, 3, 4, 5. Проходим иголочкой через одну бисеринку. После чего набираем 3 висеринки песочного цвета. Проходим иголочкой через ту бисеринку, с которой ряд начинался, подтягиваем, также проходим иголочкой через две бисеринки после нее. Смотрите, если мы положим и вот разровняем, да, у нас получается ровное украшение. Но для того чтобы она действительно была ровным и держала форму, следующие ряды нам нужно очень хорошо затягивать. Понятное дело, что в процессе работы вы его будете выгибать так, как вам удобно, и вам не нужно, чтобы оно держало прям такую аж сильно форму. Да, вам необходимо, чтобы оно было податливым. Вот. Но помните, что затягивать нужно очень хорошо. Дальше мы переходим к следующему последнему, последнему цвету желтого набираем 5 бисеринок следующего оттенка желтого. Раз, два, три, 4, 5. Проходим иголочкой через вторую бисеринку набора по 5. Дальше набираем 3 бисеринки песочно-горячих, желто-горячих. Проходим иголочкой через среднюю бисеринку с набора по 3 песочную. Подтягиваем. Дальше набираем 3 бисеринки песочных. Проходим иголочкой через вторую песочную следующего набора по 5. Далее набираем 5 бисеринок желтого цвета. Проходим иголочкой через одну. Дальше набираем 3 бисеринки горячих желтых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через среднюю песочную с набора по 3. Опять набираем 3 горячих желтых. Проходим иголочкой через вторую с набора по 5. После чего набираем 5 желтых. Проходим иголочкой через вторую. Бисеринку после той, с которой выходит ниточка. Дальше набираем 3 бисеринки желто-горячих. Проходим иголочкой через черную. После этого набираем 3 бисеринки третьего оттенка синего. Проходим иголочкой через вторую. Вот так вот подтягиваем. Дальше переходим к последнему, самому темному оттенку синего. Набираем 5 бисеринок и проходим вот 5 бисеринок.